Храп очень серьезный симптом, который поражает сегодня много людей. У одних он менее выражен, у других он более выражен. Но чаще всего храп возникает от того, что мышцы носоглотки ослабевают, и небная стенка как бы прикрывает дыхательные пути. Храп при своем выраженном состоянии может быть очень опасен, если он сильно выражен, вплоть до апноэ. То есть это во сне остановка дыхания. Чаще всего вы можете видеть, когда люди, которые, этот признак сильно выражен, они храпят. Они периодически храпят, потом дыхание у них замирает, и через некоторое время они делают вздох, потому что организм хочет жить. Поэтому это очень серьезный признак, и с ним нужно бороться. Одним из моментов борьбы с ним являются специальные капы против храпа, которые делают врачи в нашей клинике. Приходите, все сделают.